Так, всем добрый день. BMW X5 в кузове F15 или F85. Проблема, в общем-то, всем известна. Это скрип багажника. Ну, у меня уже скрип давно появился. Я как мог его попытался сам исправить. Сейчас вам покажу. То есть, соответственно, намотал моделин здесь. Намотал. Вот здесь было натерто, обращайте на это внимание. Здесь на пластике прям белые полосы. Вот. Очень сильно скрипят вот эти вот планки. Вот я вам сейчас покажу левую. Думаю, что слышно. И покажу правую, которую я только что сделал. Ну, практически не скрипит. Сейчас расскажу, что нужно делать. Так, снимаем эту вот накладку, просто ее подковыриваем одним пальцем, она легко снимается. Далее выкручиваем один болт здесь и один болт, понимаете, карман, и один болт здесь. Так, два болта я открутил. Далее просто берем и тянем вверх на себя. Там одна защелка, все, она отстегнулась. И вот таким движением вынимаем. Теперь показываю. Скрипит в нижней части, а именно вот это соединение. Если мы посмотрим на планку, то нам необходимо, я вот сверху наклеил, получается, моделин, а нужно наклеить его вот сюда внутрь, получается. И если присмотреться, вот там в глубине там натерто. Сейчас я наклею моделин и установлю обратно. Ну вот, я как мог туда вглубь этот моделин вставил с помощью ножниц. Не очень аккуратно, может быть, но должно быть эффективно. Для надежности наклею мягкую изоленту также вот с этой стороны назад. Отрезал кусочек, сейчас наклею. Еще заклеил вот эти вот маленькие пластиковые штучки с обеих сторон. Отрезал маленькие кусочки. Так, я собрал все в обратной последовательности. Оба болта закрутил. Ну вот, проверяем. Ну, стук, точнее скрипа практически нет. Попробуйте, возможно, вам поможет. Ставьте лайк, если полезно.